говорим, вы нам опора и защита. Лучший коллектив наших мужчин и другого нам уже не надо. Чувствуем себя как за стеной. Если что, всегда пойдем за вами. Вам желаем радости большой от работы рядом с нами. Мы вас ценим, любим, бережем. Ну куда мы без таких прекрасных? Мы вам пожелаем день за днем жизни светлой, продуктивной, ясной. Спасибо. Это еще не все. Я начинаю. Да, да. Прям с признанием любви. Да, да, да. Саша. Саша, 23 февраля. Поздравляю, родной мой, тебя. И хочу я тебе пожелать обо мне никогда не забывать. Пусть твои сбываются мечты, самым лучшим оставайся ты. В жизни никогда проблем не знай, ну а меня почаще обнимай. Наша дорогая, милая Саша, прими стихи в подарок наши. Тебя поздравить от души, с мужским праздником пришли. Желаем радости и счастья, пусть обойдут тебя ненастья. Пусть будет в жизни только свет, любви желаем, настроения, друзей надежных, полный дом, здоровья, сил, любви, терпения, отменных тостов с столом. С праздником мужским, Андрей! Подойди ко мне скорей. Я хочу тебе сказать, стоит жить и процветать. Только к лучшему стремиться и мечте позволить сбыться. Пусть удача подойдет и везение принесет. Ох, Андрюшенька, ты способен разным быть. И лучшим другом, и прекрасным мужем. Умеешь ты любить, красиво жить. И близких защитить от зимней стужи. Так пусть и дальше жизнь твоя всегда такой же яркой, светлой остается. Прожить желаю долгие года со мной. И пусть тебе удача улыбнется. Поздравления, Роман! С днем мужским примем. Будь сегодня, милый, пьян только от любви. Ты защитник дорогой, счастлив будь, здоров. Делим сцену мы с тобой, будь на все готов. Игорь, тебя поздравляю всей душой и желаю. Честным всегда оставайся, никогда не меняйся. Ты самый лучший на свете, тебя обожают все дети. Пусть тебе в жизни везет, а конкурс гран-при принесет. Спасибо. Игорь. Солнце уж с утра сияет, заглянув в твое окно. С 23-м поздравляю, наконец оно пришло. Ты мужчина смелый, знаю, и ответственный еще. Игорь, милый, обнимаем и целуем горячо. Вот так. Денис, любим мы тебя безумно, и в 23 февраля... Желаем оставаться умным и самым лучшим для всех нас. Хотим, чтобы все всегда сбывалось, чтобы все в жизни удавалось, чтобы всегда тебе везло и счастье в жизни чтоб нашло. На листке календаря 23 февраля. Очень важен этот лист, так что с праздником, Денис. Ты, мужчина, хоть куда, защитишь нас ты всегда. За тобой, как за стеной, наш единственный герой. Есть у меня друзья, они коллеги называются, работают с упорством все, никто не надрывается. Напрасно не шатается, не бегают за пивом, а делом занимаются весьма трудолюбиво. Но раз в году отличный день у всех трудяг бывает, ведь 23 февраля мужчины отдыхают. Есть повод выпить, отдохнуть и пожелать успехов. Ребят, мы все вас поздравляем. Мы все желаем вам, чтобы на долгие-долгие годы вы оставались с нами, были нашей надеждой, опорой, оставались такими красивыми, талантливыми, трудолюбивыми и любили нас. Людмила Дмитриевна, давай. Вы не плотники, но сожалений горьких нет.
исполнять.